Продается однокомнатная квартира в Краснодаре. В конце озвучу стоимость. Дизайнерские входные группы. 21 этаж из 24. Ремонт под ключ. В квартире никто не жил. Общая площадь 34 метра. Рядом есть Леруа Мерлен, Бау-центр и ТРЦ «Красная площадь». Также около дома есть автомойка самообслуживания. Отлично подойдет автолюбителям. Данную квартиру можно успешно сдать в аренду. Вам останется обставить ее мебелью, техникой, и средняя аренда в данном районе 25-30 тысяч рублей. Во дворе красивый стилобат со спортивными и детскими площадками. А стоимость квартиры 4 миллиона 850 тысяч. Пишите на WhatsApp, записывайтесь на просмотр.